Деловая мастер. Да, я сделаю. Она про <говорот> Да, это детский трогательный фильм. Хочу, а... Да, снимайся. Я хочу начать со слов о фильме. Фильм снят режиссером Дарна Ирановски. Он снимал всем известный, я надеюсь, фильм Реки по мечте. И менее известный, но не менее сумасшедший фильм «Пи», что математически означает «Это и 14 и так далее. С ним в этом проекте, в фильме «Фонтан», так же, как и в предыдущих двух звучных, участвует Клинт Мэнселл, Это композитор очень-очень здоровский. Вы, пока будете смотреть фильм, будете наслаждаться на самом деле музыкой. Также отдельно к этому фильму куча саундтреков. Вообще очень классные. В главных ролях снимается Хью Джекман. Еще там теточка вы тоже все знаете, наверное, я просто всех актеров вообще не знаю, честно говоря. Да, Хью Джекман. Реал да, Реал Сувайс, правильно, я Пардон, Актерскую. Хотел в этом фильме сниматься Брэд Питт, но по политическим причинам, видимо, не хотел бриться на что сделал Хью Джекман, видимо, много захотел, он отказался от участия в фильме, и он был заморожен несколько лет. В итоге вместо 75 миллионов фильм снялся за 35 миллионов. Минимум спецэффектов в этом фильме. Те спецэффекты, которые, ну, графические, да, которые мы привыкли видеть, они были заменены макросъемкой химических реакций. Очень интересно, очень ярко, вообще необычно. Сама идея, идея как бы не то, что вечной жизни, а вечной любви которая переплетается сквозь истории, которые будут отображены в этой картине. Вот. А чтобы так завершить мой рассказ об этом фильме, я хочу там спеть небольшую песню, я думаю, вы тоже все знаете, это «Налатилус Помпилиус», твоей дороги». Вот. Я даже себе слова взял. Ну, если не знаете, то я думаю, вы вспомните этот достаточно популярный, чтобы, его совсем не знать. Я себе просто аккорды там. Вчера пришла идея на самом деле петь песню, я не ожидал. Сашочек, какой ты молодец. Ты вообще а вот... молодец. А только я не знаю, что будет слышно, потому что коллектор гитара Посмотри, как блестят бриллиантовые дороги. Послушай, как хрустят Бриллиантовые дороги, смотри, какие следы оставляют на них боги, что в сети вслед за ними нужны золотые ноги, что вцепиться в стекло. Нужны алмазные когти Горят над нами, горят Помрачая рассудок Бриллиантовые дороги В темное время суток Посмотри, как узкий Бриллиантовые дороги нас зажали в тиски. Бриллиантовые дороги, чтобы видеть их свет, мы пили горькие травы. Если в пропасть не пасть. Все равно умирать от отравы На мазных мостах Через черные каналы Парят над нами поряд Помрачаю рассуд. Бриллиантовые дороги в темной... Сашка молодец. молодец. Сашка, молодец.